Чтобы поддержать чистоту и порядок в районе и при этом оказать помощь малообеспеченным жителям, администрация Чингалтей решила организовать субботник с оплатой за труд. Для участия в субботнике пригласили 120 семей из нескольких хоронов. <музык> в нашем хороне проживают более 600 человек. Они имеют непостоянный заработок. Для них мы организуем временные сезонные работы. Жители шести хоронов должны убрать мусор и очистить от снега территорию. В качестве оплаты за свой труд, получат социальную помощь. По словам организаторов субботника, подобные акции в районе будут проводиться постоянно. Скоро монголы будут встречать сагансар. По традиции, каждая семья наводит порядок у себя дома. Ну а мы организовали уборку на территории нашего района. За работу люди получат от местной социальной организации Харона Хайласт 30 мешков угля. В пересчете на деньги это 30 тысяч тугриков. Один из участников акции 63-летний Банзракч. Сегодня он живет с двумя дочерьми, шести внуками и зятем в хороне номер 14 Чингалты района. Общий доход семьи – 300 тысяч тугриков. Прожить на эти деньги непросто. Поэтому Банзракч беспокоится о своих внуках, самому маленькому из которых два месяца, а самому старшему всего 9 лет. При этом пожилой человек подчеркивает, что несмотря на возраст, он будет активно участвовать в общественных работах. Я участвую по мере сил. Нужно привести в порядок территорию. И, конечно, благодарен, что мою семью поддерживают. Местная социальная организация Харона Хайласт для подобных акций намерена привлекать как можно больше малообеспеченных людей. Ведь это хороший вариант и содержать свою территорию в порядке, и давать возможность заработать тем, кто нуждается. Адентуя Энгбилек, Аист, Монголия.